Він показал нам пример, ребят. Действительно, он пример для нас. Да, 100%. Он настолько пример во всем. Насколько послушание, настолько родители ему сказали, а он ответил, они даже не поняли. Но он в точности, что они сказали, он последовал за ними, за родителями. Он мог там, но он четко не возмущался, просто последовал за ними. Настолько послушание, кротость. Будьте кроткие. Ибо кроткие наследуют землю, да? Наверное. Сейчас, ну, почитайте, надо, если